шести, семи, восьми, девчонки и мальчишки. Бегли они прыгали, в салочки играли. И вот, наконец, то забав своих совсем устали. Дружненько на лапочку усели все они. И разговоры маму тихо завели. Мама... Говорит все мальчик Петя. Владислав ему сказал. А Владиславу Петя отвечает.

Наташа, Лучше всех на свете мама наша! Мы у мамы а она у нас одна. И все же с нами обойдет, справляется она. Два раза больше ей нужно одежду стирать, и два раза больше ей нужно комнату убирать. Так то тоже. И мы ей два раза больше. Так что вы не спорьте с нами, а то мы все расскажем маме. Постойте ж, не ссорьтесь, друзья. Хочу открыть один секрет вам я. Мамы разные все, и для каждого ребенка его мама лучше всех на свете для каждой мамы счастье – это ее дети. Ведь мамы разные важны, ведь всем-всем-всем они нужны. Так что, милые детишки, все девчонки и мальчишки, мам своих уберегите, мам своих всегда цените, а еще и мамочку любите. И за все-все-все спасибо ей скажите. Спасибо, мама! Браво, браво, браво Браво,